привет, ребята! Сегодня мы будем играть в... Ну что мы сегодня поиграем? Так, давайте в Roblox. Со мной сегодня моя младшая сестра, троюродная Наташка. Поздоровайся. Чего? Поздоровайся. Стесняется, в общем, она. Вот симулятор питомцев. Рука горячая вообще. Такой у меня скин прикольный. Собанька. И мой верный радужный котик. Которого... Как пони. Да. Которого я позавчера делал очень долго. Давайте его уберем. Поставим моих самых сильных питомцев. Давайте сейчас телепортнемся на Луну. Ты чё, Луна? И что? Да ничего, просто. Что-нибудь? Да. Давайте пока лунных коинов поднаберем. Так вот. Ничего себе! Я не знал, что мои питомцы на такое способны. О, тут уже кто-то ломает. Тебе рука горячая, вообще как огонь. И что? Ты ничего, просто. Сейчас сломаем. Смотрите, как процесс быстро идет. Давайте пока с кем-нибудь обмен сделаем. Это не хочет. У этого питомца слишком слабые. Нет. Этот не хочет, наверное, у него они слишком топовые, а может и нет. Этот не хочет, давайте еще раз. Этот не хочет, давайте еще раз, и все. Ну какая. Если бы у этого, хотя у меня альфа сейчас может дать. Хотя нет, иди нафиг все-таки. Этот, надеюсь, примет. Нет, блин. Это я. Это не я. Процесс очень долгий идет, так что все-таки не надо. Давайте сейчас на эту карту телепортнемся, потому что мне сейчас надо насобирать денежек. Ты кто такой? Я вас не звал. Ну кто такие? Я вас не звал. Я вас не звал сюда. Ладно, если не звал, тогда буду копить. Это была Изи. Изи. О, чувак, который меня принял. Сейчас будут все ребята накидывать. Этот олень, блин, на 4 миллиона. Мне кажется, даже вот этот красный сильнее. Он одну монетку не может ваншотнуть. Это офигеть просто.
соберем вот это. Это ломает очень... Если тот чувак будет сани открывать, будет хорошечно. О, да тут 700 миллиардов осталось. Ну да, он ломает. Может, он скрывается? Давайте посмотрим. Может, он скрывается за каким-нибудь читером. Что там? Учительница по русскому языку. Понятно. Наташка нашла свою учительницу по русскому языку в Инстаграме. Ух. Да, он за собой скрывал своего радужного спайка. Нет, иди нафиг. Процесс долгий. Бодзи. Котик. В следующем видео я сделаю, возможно, собачку или лампа вот этого. А может, кролика? Чё? Нет, кролика сложно делать. Давайте я сделаю собачку. Знаешь, чего? Чё? Если бы я играла тоже в Roblox, Ну, и что? где там животные, Что? и ты зашел поделиться. Нет, ты бы хотела, чтобы кто-то поделился с тобой в Роблоксе. Кем? И если бы ты меня попросил поделиться в Роблоксе, В друзья, чтобы ты их у меня была, да? да, тогда бы я согласилась. Ну, а что тут соглашиваться? Я в деревне буду месяц. Тебя видеть буду каждый день. Ой. Сделай темной материи. Я не месяц. Еще неделю. Так, И так хорошо. ну, это не точно. И так хорошо. Ну, это Ты не чё точно. мне? Чё мне? Ладно, ребят, на этом ролик будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока. Покедова.